Так, всех приветствую. Давайте сделаем такой небольшой расклад на два варианта. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что нас порадует, что нам день принесет. Так, ничего не загадывайте. Ну, на 2-3 дня. Давайте на 2 дня. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Давайте посмотрим. Такой на 2 варианта. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится, какая тайна откроется. Так, ну вот первый вариант. Давайте посмотрим. Первый вариант, о чем вы должны знать. Стучит, гремит. Ну, стучит, у кого-то трансформация большая. И, видимо, это у императрицы. Она что-то преодолевает. Какие-то трудности ей у нее. И эти трудности вот к ней идут. Вот о чем она должна знать. Ее искушал дьявол. Ее искушал дьявол. Она с этим боролась. Счистила, может быть, все. Может быть, какие-то проблемы сейчас нагрянули у нее. И к ней вот это вот стучит. Какие-то, это может быть по финансам, это может быть по документам. Но вот карта говорит преодоление. Она, может быть, это будет преодолевать. И вот то, что говорит карта, что это у нее все стоит. Стучит это у нее. Вот о чем она должна знать. Но вот по дьяволу она очень искушалась. Может, искушалась на какие-то документы, а может быть на финансы какие-то. И может быть на отношения. И вот очень хотела этого, видимо, всего достичь, но по карте говорят, вот она это преодолевает, у нее какие-то проблемы сейчас, как бы она не злилась, как бы ей не нравилось это, видимо, вот о чем она должна знать, что у нее большие препятствия в этом. И дьявол ее искушает, может, она что-то и не хотела, но по дьяволу она очень искушалась. Искушалась на финансы, это может быть и на отношения. Дьявол искушает на все, так что будьте внимательны. И вот как по морю мы видим, она вроде пытается это все убрать. Давайте посмотрим, чем же она все-таки успокоится, императрица. Ну, ей придет, может быть, какая-то помощь от мужчин, где у этих мужчин есть традиции, ценности, и все-таки может мужчина ей протянет руку помощи и сделает выбор, чтобы она преодолела свою какую-то трансформацию, преодолела все трудности с финансами. Мы вот видим, как бы вроде она убирает, счищает, но дьявол все равно ее искушает. Видимо, у девушки или у мужчины, переворачивайте на себя, девочки, мальчики, есть в характере то, на что она искушается. Это и на любовь, это может быть треугольники, это может быть финансы, а может быть у кого-то что-то она забрала, и вот ей эта трансформация говорит, пришло время всему этому отдавать, пришло время не конфликтовать, а исправлять свои какие-то неприятности,
свои трудности. И вот мы видим, что помощь все-таки есть, и вроде как эти мужчины, у них есть ценности, они, может быть, и не будут, и она обратится, может быть, к другому молодому человеку или мужчине, и тот, который поможет ей, тот, который не отстраняется, и он сделает выбор по справедливости. Мужчина, видимо, воспитан так хорошо, и мудрость будет, здесь будет все у этого мужчины. Мужчина, видимо, ей не откажет. А так нужно, конечно, смотреть, чтобы, как говорят, ваше все при ваше, а чужого не брали вы. Вот поэтому вам и идет трансформация, и дьявол искушает, но говорит, нужно свое прорабатывать, нужно свои ценности иметь. И поэтому вот такие трудности у вас бывают. Ну, давайте посмотрим совет от Вселенной. Что Вселенная нам говорит? Что Вселенная нам говорит? Есть совет от Вселенной. И Вселенная говорит, не бойся просить помощи. Она может прийти от неожиданности, от неожиданного человека. Те, кто рядом, окажут поддержку. Ну вот мы как и видели, что мужчина все-таки поможет ей. Это нужно обратиться к мужчине, который, видимо, очень... Есть какие-то чувства у мужчины, который очень внимательный, который, может быть, испытывает чувства к девушке или к женщине, и поэтому он не откажется помочь. И, видимо, Вселенная вот об этом и говорит. Обращайтесь, говорит, стучите во все двери, и какая-то дверь откроется вам. Ну, вот такой первый вариант. А мы переходим ко второму. Так, а мы переходим ко второму. Ну, второй вариант, смотрите. Второй вариант. Вы очень долго сидели в одиночестве, и в этом одиночестве мудрость какую-то наработали, очень много познали себя, познали внутреннюю душу. У вас прекрасные защиты, и, может быть, эти ваши защиты и охраняют и вас, и ваши сны, и вашу работу. Эти защиты прекрасные, если вы ставили сами защиты на себя, а если вы не ставили, то значит Вселенная охраняет вас. И посмотрите, какую дорогу вы выстроили себе. Эта дорога прекрасная, это дорога в новое, где дорога открывает все пути. У вас прекрасная стоит, у вас защита, у вас мудрость есть, вы очень мудры, вы очень справедливы, вы сидели в одиночестве, наработали мудрость, и пора, говорит, выходить в свет. В свет выходить, показывать свои таланты, не бояться ничего. Эта мудрость вам поможет. Правильно делайте шаг. Шаг вы уже сделали в новое, пошли в новое. И прекрасно смотрите, лестница какая в новое. Прекрасно она показывает, что вы идете в новое. Прекрасно это очень все. Может быть, какое-то окружение не понравится, что вы, смотрите, двигаетесь вверх. Ну, потому что есть завистники никуда не деваются. Это женщины какие-то, это может быть соседки, это может быть окружение ваше. Это на работе не нравится то, что вы двинулись вперед, то, что вы открыли себе новый путь, открыли какое-то свое влечение, может быть, какое-то хобби есть у вас, и вам это все нравится, и, как говорят, вам плевать на всех то, что они негативят. Пусть они прорабатывают свое, а вы движетесь в новое. Да, смотрите, вы набрались мудрости, и эти знания сейчас помогут вам в новом пути. Ну, как бы эта женщина не злилась, как бы она свои мечи не кидала, вам, как говорят, все равно, что она там изрыгает. Да, может быть, и сплетничает она, но видим мы, как у вас прекрасные защиты, и мудрость ваша никогда не оставляет вас. Вы двигаетесь в новое, и что они там будут изрекать вам, как говорят, по барабану. И вот давайте посмотрим все-таки, что же. Да, смотрите, она хотела вас в жертву посадить, очень хотела, безумно хотела, как говорят, рвала и метала в вас мечи. Хотела, чтобы вы с закрытыми глазами не видели ничего. Видимо, очень много подговаривала людей, очень много хотела, чтобы
вы остались в прошлом, или что-то вы не видели, или, может быть, она вас обманывала, или где-то, может быть, вас она подставляла. Это может и работа, это в отношениях, может быть, в финансах. И поэтому, вот говорят, вы правильно, смотрите, все сделали, вы наплевали на то, что они там орут, вы сами по себе и открываете большие знания, где двигаетесь вперед, и вам наплевать на это все. Смотрите, вы как воин. У вас есть решительность, у вас есть самозащита, у вас есть независимость от этого всего, от этого окружения, от какого-то социума, который, может, неправильно видел вас или увидел сейчас вас в новых энергиях, в новом движении, и поэтому им не нравится то, что вы пошли в новое. Ну, а как я уже говорила, у каждого свой путь. Вот девушка и выбрала свой путь, эмоционировать, не прорабатывает, завистливая, и ее это останавливает. Она не очень хорошо относится. И вот смотрите, вы перебороли страх, вы перебороли то, что люди к вам относились по жадности, вы это все убрали, вы все это очистили своей мудростью, своим пристрастием к новому пути, к своим знаниям. И вам Вселенная говорит, что вы все правильно сделали. И давайте посмотрим такой совет от Вселенной. Что же Вселенная нам говорит? Я думаю, что вы правильно. Знание – это вообще прекрасно. Учиться никогда не поздно. В любом возрасте, я думаю, вы знаете сами, что учиться нужно всегда. Это потому что нас выводит на новые, смотрите, на новый путь, на новые пути. И у вас все хорошо, смотрите, ладится. И мы видим, у вас есть и решительность, у вас есть и независимость, у вас есть и самоконтроль. И что же у нас Вселенная говорит? Прислушивайтесь к своей природе и интуиции. У тебя уже есть ответ на все нужные вопросы. И, естественно, ты или девушка, или мужчина переворачиваете, ты обязательно услышишь свой ответ. У Вселенной, главное, говорят, задавайте вопрос, вы всегда услышите ответ правильный. Правильно ли вы поступили в своем деле, в своем решении, правильно ли вы выбрали тот путь, по которому вы идете. И я думаю, что Вселенная с вами всегда соглашается. Посмотрите у оленя, какие рога. Рога говорят, что Вселенная вас слышит, это прекрасное животное, это очень интуитивное, и я думаю, вас олень, может быть, и защищает. Смотрите, он прекрасно слышит Вселенную, и главное, говорят, общайтесь со Вселенной, почаще разговаривайте с ней, и тогда обязательно услышите правильный ответ. А главное, не эмоционируйте, это уже не ваше, это все прошлое. Вы идите в новое, вы как мудрец, как умный человек, познаете себя, познаете свою внутреннюю душу, свое сердце и вышли на правильный путь. Ну, а я всем желаю хорошего дня, всем хорошего настроения. Всем пока, я вас всех обнимаю.